Ребята, закончил я конструкцию своего варгана. Конечно, я не думал, что он будет так звучать, но это же первый раз сделал. Значит, я понял свою ошибку. Надо было язычок варгана делать из более толстого материала. Это такой, ну, тоненький попался мне. Вот, с чего-то пластинка такая я сделал. И, в общем, получилось вот так. Как-то так получилось. Ну, сейчас послушаем, что же там такое у меня получилось. Очень низко он играет. Ну, как есть, так есть. Ну, вот так вот, ребята, получилось. Значит, если будет у меня желание, значит, я попробую еще один сделать, чтобы тон был повыше. Может быть, погромче будет играть. Ну, а сейчас какой получился. Спасибо тем, кто следил за тем, как я его изготовлял. Ставил мне палец вверх, поддерживал меня. Ну что ж, ребята, вот так вот получилось, вот так вот он у меня звучит. Ну, а пока благодарю всех за внимание. До свидания.